Дорогие телезрители, мы вновь рады встрече с вами в нашей студии. Лето, хорошая погода, море. Все начали раздеваться, и, конечно, начали проявляться даже визуально определенные проблемы, связанные с нарушением опорно-двигательного аппарата. Хочется сегодня уделить особое внимание этой теме. В гостях в нашей студии главный врач клиники Стариша. Врач высшей категории, врач-невропатолог, стариш Наталья Петровна. Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. Как я уже сказала, что солнце, лето, море, хорошая погода. И начинают проявляться какие-то такие, ну, визуально даже видишь, что есть какие-то такие проблемы у многих из нас. Вот и мы знаем, что у нас в Одессе существует клиника, она достаточно серьезная клиника, очень много лет работает, великолепно себя зарекомендовала за последние годы. Вот расскажите нам, а чем конкретно занимается ваша клиника и какие серьезные такие вопросы вы можете решать у себя? Основная наша специализация это заболевание опорно-двигательного аппарата. В частности, это позвоночник и суставы. Если мы уже с вами говорим о лете то, конечно же, в любой стихии, в любой сфере присутствует некоторая сезонность. Воспалительные заболевания, для них характерна весна, осень, отчасти зима. Лето, когда ты раздеваешься, снимаешь себе шубы, кофты, куртки, естественно, что все недостатки, осанки, они просто на лицо. И коробят не только взгляд, но и душу. Вот, собственно говоря, об этом я и хотела поговорить о сколиозах, кифозах, искривлениях осанки. То, что на сегодняшний день очень актуально, особенно в нашем морском городе. А вот хотелось задать такой вопрос. Вот э, Бытует такое мнение, что эти заболевания, они появляются, конечно, они появляются с возрастом, но чаще всего они первопричину имеют еще с детского возраста, когда родители упускают, может быть, какой-то момент. Да, бесспорно. Скажем так, сейчас у нас растет поколение, долго сидящее у телевизоров долго сидящая за компьютерами, естественно, неправильная посадка за партой, за столом, то, что родители упускают и, скажем так, не где-то не фиксируют внимание о том, что ребенок растет, а в период полового созревания наблюдается активный рост скелета. И мышцы просто не успевают укрепиться. Фактически возникает слабость мышц и связок а именно они держат позвоночный столб. Потому что, по сути, позвоночник – это пирамида из кубиков, которая никогда не будет стоять, она не фиксирована. Поэтому за счет мышц и связок, которые достаточно должны быть крепкими, тогда не будет никаких у нас сдвигов влево или вправо или вперед. То есть я говорю о сколиозе и о кифозе. Поэтому особенно важно уделять внимание когда твой ребенок растет, когда он вступает в этот период. И здесь не только необходимо смотреть мамочкам и папам, тут необходимо еще и уделять должное внимание профилактическим осмотрам, которые проходят в каждой школе. Но если вы что-то уже такое заметили, то это обязательно нужно обратиться к специалисту-вертебрологу. Вертебролог – это специалист по позвоночнику. А вот какова может быть первопричина того, что человек должен на это обратить внимание? Мы понимаем, что не всегда родители обращают внимание, что ребенок сидит там криво или сидит неправильно. А вот бывают еще какие-то такие второстепенные симптомы, кроме визуальных, когда ты видишь, что искривлена спинка у ребенка. Зачастую бывает так, что ребенок, казалось бы, способный ребенок, вдруг не успевает в школе, жалуется на головные боли или головокружения. В таком случае необходимо тот час бежать к доктору. Почему? Потому что, начиная обследовать ребенка, у которого, казалось бы, первая степень сколиоза, она, в общем-то, не вызывает никаких визуально выраженных дефектов осанки. Но когда ты начинаешь обследовать такого пациента, Грудной сколиоз, как правило, тянет за собой шейный отдел. В шейном отделе проходят жизненно важные артерии и позвоночные артерии, которые участвуют в кровоснабжении головного мозга. Питают вертебробазилярный бассейн, это задние отделы мозга, и при безобидном сколиозе шейно-грудного отдела возникают такие неприятные явления, как синдром позвоночной артерии, Впоследствии нарушается полностью питание мозга, потому что одна цепь рано или поздно выбивает всю стройную систему. Затем нарастает внутричерепное давление. И все это приходит, приводит к гипоксии мозга. А вот что такое гипоксия? Не все же это понимают. Гипоксия, дословно, переводится гипо-мало кислорода. Гипоксия мозга, в общем-то, ведет к определенной интоксикации организма. То есть чтобы было понятно нашим зрителям, мы можем сравнить наш мозг с компьютером, у которого наблюдается перебои с электропитанием. Что произойдет с этой машиной? Ее начнет глючить, она начнет зависать. Правильно? Вот то же самое, такие чудеса может вытворять наш мозг. То есть это может быть нарушение психоэмоциональной сферы, скажем, немотивированная, то есть ничем не обоснованная агрессия может меняться сентиментальностью, слезами. Все это на фоне какой-то тяжелой, непонятной головы, которая вроде бы проходит, потом уходит. Нарастает депрессия, синдром хронической усталости. То есть вот этот вот симптомокомплекс – это целая песня. И каждый из нас настолько индивидуален, что сказать, что у тебя при сколиозе будет то-то, то-то – это невозможно. Знаете ли вы, что мы слышим не ушами, видим не глазами, а мозгом? Мы ощущаем свои эмоции не сердцем, а мозгом. Мозг способен к такому уровню творчества, которому не способен ни один компьютер. Однако он же и является хрупкой системой, нервные тракты, поврежденные травмой или болезнью не могут сами восстанавливаться. Если у вас или у вашего ребенка частые головные боли, если вы много лет живете с ярлыком вегето-сосудистая дистония, вам надо подумать о себе уже сегодня. Мигрень, сужение сосудов, высокое кровяное давление, стрессы, алкоголь, никотин, избыточная масса тела все это мощные удары для мозговых сосудов. Все это не проходит просто так. Эти факторы риска, суммируясь, однажды приводят к инсульту. А вот э, самое такое безобидное... Э, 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 ну, явление, скажем так, когда э, смотришь на ребенка, у него одно плечико выше, одно плечико ниже. Вот к чему это может привести? Ну, если мы посмотрим достаточно детально, то есть просто поставим ребенка и проведем двумя пальчиками вдоль позвоночника, скажем так, паравертебрально на нашем языке медика, то мы обнаружим, что у нас не только одно плечико опустилось, но опустилась и лопаточка. То есть позвоночник... Ушел в сторону, и, соответственно, позвонки, можно сказать так, увели за собой и шейный отдел. В принципе, если мы говорим уже о сколиозе, чем он опасен, вот возьмем немножко подробнее грудной отдел. Грудной отдел — это бронхи, это легкие, это сердце, это нарушение ритма. То есть грудной отдел, выходят нервные окончания корешки, которые иннервирует все, что находится в грудной клетке. Поэтому при сколиозе грудного отдела, как правило, в общем-то, летит вся эта система. Рано или поздно начинаются эти проблемы. А если вот бывает так, что наоборот, вот чаще проявляются проблемы, связанные с бронхитом там, или с проблемами горла какой-то, и родители ходят к специалистам, узкий, узким специалистам, а те, в общем-то, не всегда лечат-лечат, вот а результата добиться нормального не могут. Это может быть достаточно таким сильным звоночком для того, чтобы все-таки родители обратили внимание на позвоночник? Вы знаете, в данной ситуации это уже не звоночек, это уже колокол. Но здесь еще нужно смотреть комплексно, обр обратить внимание на состояние иммунной системы. То есть, если, допустим, ребенка при тех же бронхитах или непрекращающихся ангинах пичкают антибиотиками, и все это происходит ну, буквально, скажем, планово, то, естественно, что тут будет и иммунитет. То есть на это надо обратить внимание. Ну и, естественно, обратиться к вертебрологу, опять-таки, невропатологу, ангиологу, то есть посмотреть состояние спины. Какова длительность вообще может быть курса лечения? Это 5-10 дней или это там, месяц? Значит, Курс лечения, как правило, назначает тот доктор, к которому мы обратились угу. за помощью. В среднем курс лечения составляет 10-15 дней. Угу. Если больной обратился, предположим, с проблемами сосудов, и речь идет о шейно-грудном сколиозе, то э, в данной ситуации нам нужно не только восстановить мышцы и связки, но у нас еще летят и диски, о которых вот мы пока никак не говорили. То есть э, если мы себе представим позвоночный столб, который состоит из позвонков, а между ними находятся диски, то при искривлении позвоночного столба, естественно, деформируется диск. Диски – это амортизаторы, благодаря которым мы двигаемся в пространстве, можем сгибаться влево, вправо, назад, вперед и так далее. Вот, то есть это второй аспект проблемы. Мышечно-связочный корсет, я повторюсь, диски и сосуды. И, соответственно... Эм те проблемы, которые явились уже следствием искривления позвоночника. То есть это либо бронхиты, либо какие-либо нарушения в сердечно-сосудистой системе. Ну, что бывает очень часто, это непонятная какая-то тахикардия у ребенка, который в принципе ведет обычный образ жизни, то есть не готовится стать мастером спорта. То есть он не получает каких-то больших физических нагрузок. То есть при обследовании жалобы мамы выявляется, что идет синусовая тахикардия. Или, допустим, в норме пульс 140. Начинаем копать, обследовать, смотреть. И, в общем-то, находим то, что причина была в сколиозе. А еще вот такой вот вопрос. Сейчас бытует такое мнение, и люди не всегда, обыватели не всегда с ним согласны, что вот пришел в медицинский центр, и ты должен только в этом центре пройти все обследование. А вот ваши специалисты как к этому относятся? У вас есть база какая-то своя, собственная, которая позволяет проводить обследование? Или вы пользуетесь услугами там, лаборатории, рентгеновских кабинетов каких-то? Значит, ну первое, когда ты занимаешься позвоночником, необходимо рентген оборудование но пока это в каких то ближайших, в ближайшем mm -hmm. будущем. То есть если необходимы снимки, мы отправляем в различные медицинские учреждения города, где пациенту удобнее путь территориальности. Mm -hmm. Если необходима компьютерная томография или магнитно ядерный резонанс, мы сотрудничаем с Интасаной. У них достаточно качественная, оборудование и в хорошие специалисты диагносты. Если речь идет об исследовании сосудов, это транскраниальная доплерография, то здесь мы можем предложить пройти обследование у нас в стенах клиники, либо же мы предлагаем на выбор, где это можно сделать в городе. То есть это не является обязательным условием да. обследоваться именно у нас. Значит, если э, человек имеет на руках комплекс какой-то обследования, которое он уже где-то прошел, и он нуждается в дополнительной какой-то консультации специалиста, он может со всеми документами прийти к вам и получить э, нормальную консультацию, если вас удовлетворят эти исследования, да? Конечно. Да. Это очень здорово, когда пациент приносит с собой, в общем-то, всю свою историю болезни. А зачастую, поверьте, это бывает папки немеренной толщины. То есть пока ты не изучишь все это, не просто пролеснешь, так воспитаны мои доктора, то, естественно, диагнозе не может быть и речи. А потом уже мы говорим о лечении и реально, чем ты можешь помочь человеку в той или иной ситуации. Конечно, в первую очередь это обследование, это закон. Боль, болезнь, больница. Вам знакомы эти слова? А если бы раньше? А если бы знать, можно ли предотвратить беду? Можно ли узнать о своем организме все или почти все? Как быть, если ходишь от доктора к доктору и собираешь диагнозы, которые порой противоречат друг другу? И ты не знаешь, за что хвататься и что лечить? Существует ли полная диагностика организма? До сих пор это было невозможно. Обследовать все и сразу нужно было немало времени, денег, сил. И как ни парадоксально, здоровье. Сегодня это реально. Кровь и каждый орган человека излучает инфракрасный спектр, который уже сегодня возможно сканировать при помощи цифровых микродатчиков. Экспресс-анализатор фиксирует эти сигналы и выдает на экран монитора 117 показателей обмена веществ и крови. Стерильное и безопасное обследование без забора крови. Выявление различных заболеваний на ранних стадиях. А скажите, пожалуйста, вот, прошел у вас, обратился к вам пациент, прошел да. у вас курс лечения, а дальше его судьбу, вы отслеживаете его судьбу как-то дальше, наблюдаете, созваниваете с ними, или рекомендуете им прийти на следующий курс, или вообще одного курса вообще достаточно для лечения проблемы. Я понимаю, что это проблема серьезная. Скажем так, если пациент обратился со второй степенью сколиоза, сколиоза есть несколько степеней, то есть чем больше он искривляется, тем степень больше. Значит, пациент обратился со второй степенью сколиоза и с какими-то сопутствующими проблемами, предположим, сосудистого характера, то есть проблемы с нарушенным питанием головного мозга. Значит, 10-15 дней степень мы переводим со второй в первую, мы не волшебники сразу не убираем, а вот сосудистые проблемы, в принципе, уходят сразу. Затем пациенту предлагается и все последующие обращения к доктору в течение года у нас бесплатны для тех, кто пролечился. Появиться месяца через 3-4 и подготовиться к следующему курсу лечения, чтобы закончить эту проблему. Между этими курсами мы рекомендуем поддерживать свою спину в счастливом состоянии. Плавать, заниматься зарядкой. Но мы же с вами следим за полостью рта, правильно? Мы каждый день чистим зубы. Зубы у нас должны быть в прекрасном состоянии, потому что это стыдно, это видно. Но поверьте, что позвоночник не менее важный орган. И следить за ним тоже надо. Так же, как мы следим за зубами, за полостью рта. А вот еще хотела такой вопрос задать, потому что он очень сильно интересует многих телезрителей. А какова ценовая политика у вас в центре? Рассчитано это на людей высокого достатка или, или нет? В основном мы ориентируемся на средний слой населения, потому что, в общем-то, средний слой населения охватывает большую часть того же населения. Вот. Помимо этого у нас существует гибкая система скидок для инвалидов Великой Отечественной, для ветеранов труда, для афганцев, для чернобыльцев и прочей льготных категорий населения. И также существует эта льготная система скидок для тех, кто уже является нашим пациентом и приходит к нам повторно, в третий раз, и те, кто приводит с собой своих родственников и друзей. Оборудование у вас основано на чем? Это э, там, э, всем известный там, электрофорез или еще что-то, или более современные методы? Значит, э, вообще немножко о методиках я расскажу. Лечим мы по авторским методикам стареша Анатолия Михайловича, в общем-то, основателя и вдохновителя угу. возникновения клиники. От электрофореза мы, в общем-то, давно отошли, потому что это ну, он имеет место быть. Я не могу сказать, что он не помогает, ну, ну, но просто повторить метод. Значит, это ультрасонотерапия, это магнитно-ядерная терапия. Что такое магнитно-ядерная? В двух словах расскажу, mm -hmm. потому что уж больно так оно бьет mm -hmm. по ушам, да? Это аппарат тот же BTL Medical Technologies, который собраны в нем практически все виды магнитных полей, чем он и уникален. И воздействие идет с высокой точностью не только вот на больной орган в целом, но и в каждую клетку на ядерном уровне. Естественно, что это повышает эффективность той или иной лечебной процедуры. Это ультрасонотерапия, это миостимуляция, это электромиостимуляция, это всевозможные виды массажей. Это та же лазерная терапия, тоже ее подвидов очень много, это и сканирующая лазерная терапия, это и точечное воздействие, транскутанное, без нарушения целостности кожи. То есть, в общем-то, диапазон лечебных процедур очень большой, но компонует это уже доктор на основании тех методик, которые разработал Анатолий Михайлович. Вот, вот таким вот образом. Э, такая большая, серьезная тема, и как всегда не хватает времени <с situ intervals> подробнее, подольше об этом поговорить, так как э, время эфира у нас достаточно ограничено. Вот я бы хотела бы вас попросить, чтобы вы, может быть, как-то в двух словах так, подытожили то, о чем мы говорили, вот все, что связано с позвоночником, и какие бы вы могли дать напутствие нашим телезрителям? Вы знаете, то, что я сейчас скажу, следите за состоянием своего здоровья, за, за состоянием своей спины, это будет достаточно банально, правда? В принципе, все мы знаем, что нужно вести здоровый образ жизни что нужно правильно питаться, правильно дышать, правильно ходить. Я посоветую вам обращайте больше внимания на свою спину, обращайте внимание на спину своих близких, потому что порой на себя можно махнуть рукой, а вот на своего ребенка, мужа, брата, маму, папу вовремя нужно спохватиться и вовремя обратиться, потому что болезнь легче перехитрить предупредить, чем потом с ней носиться. Большое спасибо. Я очень вам благодарна, что вы нашли время, все-таки уделили время и приехали к нам, рассказали о достаточно интересной теме такой. Хочу поблагодарить наших телезрителей за то, что вы были с нами. Хочу пожелать вам, чтобы вы полюбили себя, занимались спортом, больше ходили пешком. И если у вас возникают хоть какие-то малейшие проблемы – и вы где-то чувствуете какой-то дискомфорт, всегда обращайтесь только к специалистам. Они всегда помогут, они всегда объяснят, они всегда дают, дадут правильный и нужный совет в нужное время. Любіте сіда, будьте здорови, не болейте і обращайтесь в клініку старіше. Вам вам там завжди будуть ради. Роботою всіх органів, серця, м'язів, всім внутрішнім механізмом людського організму керує мегетативна нервова система. Вона працює незалежно від нашої волі та свідомості. Лікарі називають її автономною. При пошкодженні її структур з'являється маса неприємних явищ, порушення серцевої діяльності, прискорення чи послаблення пульсу, аритмія, гра судин, які призводять до довід... витру. Та пошкодження судинної стінки, а це і є фундамент. Основа для розвитку венето дистонії, головний біль, внутрішньочерепний тиск, кисневе голодування мозку, безсоння, депресія, синдром хронічної втоми. У нашому місці пройти повне обстеження та лікування таких проблем. Ви зможете в клініці «Стариша». виявити точну причину вегетосудинної дистонії, допоможе унікальний діагностичний комплекс, спектральна лабораторія. Клініка старіша вирішує проблеми на всіх етапах: від виникнення болю до відновлення вегетативної нервової системи. Наша адреса вулиця Говорова, 18, телефон 787 90 50 735-42-57.